общем, смотрите, что пришлось сделать. Разобрал Sanyong Rexton. Чтобы добраться до ролика натяжителя, нам пришлось снять диффузор, снять крыльчатку. Ну, патрубки, ладно, черт с ним. Открутить вот эту вот поперечную, так сказать, балочку. Вот она держит у нас основные радиаторы. Видите, да, все откручено у нас. И это все из-за того, что вот он, этот болтик наш, который вот я приоткрутил на 24, никак не хотел откручиваться. Только прям с суперсилой. Я думаю, прекрасно слышно. Давайте вот помпочку еще тоже оценим. Слышно, да? Люфт, конечно, в подшипнике присутствует. Недолго остается. Ну, еще походит, как говорится. Который на Рекстоне мы тут раскидали полмордашки ей. Вот этот наш болт. Да, также порван пыльник. И вот он износ у нас. Вот так вот даже. Вот он где у нас. Хотя сам ролик живой. Достаем из коробочки и видим. В общем, эта деталь стоит 12 тысяч. Инна стоит 7 тысяч рублей. Так что переплачиваем за коробочку. Вот сейчас будем ставить. Все, поставил на место механизм натяжной. Вот этот болт, из-за которого у нас тут пляски были. Рекстон собран. Все, теперь у него там крутится, вертится. Никаких лишних шумов нету.